Мы купили сегодня чупики и будем их распаковывать. Сегодня мы еще будем играть в орел и решка и кому выпадет орел или решка, то тот будет показывать лайфхак. Нет, Не, я Айл Окей. А ты решка? Да. Окей. Поддержим? Файл. Айл. Скажу, я одну историю. Когда я был в первом классе, мои друзья смотрели видео в YouTube, я хотел посмотреть, но случайно, когда Листон них смотрит, то случайно споткнулся и начал падать. И тогда случился первый путил. Ну что ж, а сейчас я буду тоже рассказывать. Один раз был маленький, я попросила маме, чтобы она мне купила чупа-чупс. Такой самый, как и сейчас. Она мне купила... И... Не, подожди, зауважите. Эти типа чупсы сдел... начали люди делать уход назад. А он еще был не маленький уже. Ну, не такие. Но купила она мне чупа-чупс и... И с таким же смаком, короче. я его распаковал и хотела взять в рот, но... Э и Чупа-Чупс упал в коровье дерьмо. Да, это так. И я хотела его взять в рот, но мама сказала, ты что, это плохо поднимать пол. Ну, она не говорила, как я сейчас сказала, что оно упало в дерьмо. Ну, просто я был маленький. Что ж, всем пока, до новых встреч!